Александр Сергеевич Пушкин. Стихотворение называется «Ветер, ветер, ты могуч». Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч, ты волнуешь синее море, всюду веешь на простор, не боишься никого, кроме Бога одного. Час обеда приближался, топот по двору раздался. Входят 7 богатырей, 7 румяных усачей. Ветер по морю гулял и кораблик подгонял. Он бежит себе волнам на раздутых парусах. Белка песенки поет и орешки все грызет, а орешки непростые, все скорлупки золотые, ядра чистый изумруд, уж что чудо да зовут. Молодец. Теперь вот это на кыргызском. Сейчас я... Менин дусума заман, сыбакта, беш алат, жашы окуп мектепте, ата энеси кубантат. Молодец. Аселя Уланбекова, будущая блогерша и олимпийский чемпион по карате.